Представьтесь, пожалуйста, откуда вы приехали? Мы приехали из поселка Дачного, Маринского района Донецкой области. Ой, с такой благодарностью, что мы... Зинаида Максимовна и Сергей Васильевич Роля. Мы готовы этому человеку ноги целовать, руки целовать. Как он помог. Рак мочевого пузыря дедушки. В общем... В, прош... в прошлом году он полгода мочился кровью, не знали, что к чему и что. А потом пошел в больницу, все же нам некогда. Пошел в больницу, его проверили на УЗИ, ничего не поняли. Отправили в Донецк, в Калинина. Там проверяли и такими УЗИ, и разными. Ничего не поняли. Разрезали, а там рак с полуголовы выкатили. Зашили, облучили. В общем, разрезали 7 тысяч, 2 тысячи лекарств, 3,5 тысячи облучения, вытрусились на что могли и привезли домой никакого. Желтый и ели передвигал ноги вот в марте месяца этого года. В январе оперировали, в феврале облучали, у мар и март, в конце марта привезли домой. Ну что, он лежит, полежит, пройдет. Не ел ничего, желтый весь. И тут мне Господь подослал газетку. Господи, благодарить я буду все время. И я написала. Ой, Извините, газетку я получила, еще он в больнице был. Мне сестра наша с церкви по вере привезла эту газету. Я написала, уже он дома был, еле ходил и пошел до, до ящика и говорит, что-то за большой конверт нам пришел. Я говорю, я знаю, что это за конверт. Сразу диск посмотрели и тут же на второй день я позвонила. Выслали мне лекарство и где-то дня через четыре уже и лекарство пришло. Ну, пил он дней десять. Смотрю, он же не ел ничего. Смотрю, аппетит появился, ест. Мисочка борща налила, поел. Для меня это уже удивление. Пошел, пошел и что вы думаете, сто дней всего он пьет это лекарство два, два курса. Посмотрите на него. Похоже, он на ракового больного. Это чудо. А сам у своем доме живем тягая, я ругаю говорю, не искушай Бога, а кто будет делать? Таскаю все, ты вот отходишь и отходишь. Все делает, все делает и, и чувствует себя на все сто процентов. Слава Богу, слава тебе, Господи. Я, я готова, я же говорю, что я пишу письмо и благодарю, говорю, я готова ноги целовать вам за то, что мы, я инвалид второй группы, а девочка инвалид первой группы Дауна. И когда его прооперировали, и вра я позвонила врачу, что у него. А он сказал, а вы приедете? Да я говорю, не могу приехать, дочь поехала. А он сказал, может месяц, может полтора, а может и больше, немножко, ну все зависит оттуда. Представляете, в каком я состоянии была. Я как плакала, просила Бога, говорю, Господи, хай, хай я грешна он грешный. но ведь дьявочка наша, она же не грешна. Ну, помоги, прослав свое имя ради его. И вы знаете, у меня на, на душе полегчало, то я металась, места не находила. Думаю, ну, что мы будем делать без него? И вдруг вот такой, такой результат, просто я, я не знаю, как благодарить и и как? И теперь приехали бы еще и вместе. Но когда я с Велиной Сергеевной говорила, она говорит, ну и вам будем лечить. Я говорю, у нас место не распространяется сначала дедушку, а потом уже мы. Ну вот это мы явились. Я надеюсь и верю. Верю, что и мне лучше будет. И я палочку эту брошу. Хорошо. Спасибо, спасибо Иван. Спасибо. Вы, да?